Під кінець року, за традицією, ми підводимо підсумки. Ми будуємо плани на майбутнє. Ми загадуємо бажання та вітаємо один одного з Новим роком. Шановні Лозівчани, до вас звертається Лозівський міський голова Сергій Степанов. Дорогі лозівчані, жителі посілка Панютіна, села Дамаха, земляки, друзі. Наступають найдолгождані і радісні праздники праздники дитинства. Наступает Новый год и светлый праздник Рождества Христова. Запах еловых веток, запах мандарин, бой курантов, звон хрустальных бокалов — все это нас наполняет состоянием чуда. Оглянитесь на 2012 год, который от нас уходит. Мы с гордостью можем сказать, что мы его прожили не зря. Этот год, несомненно, войдет в историю нашего города и страны в целом. В нашем городе за этот год было немало знаковых и важных событий. Открыт новый современный пешеходный мост через железную дорогу. Открыто третье отделение поликлиники. Открыт новый ЗАГС, который признан лучшим в Фариковской области. Начата реконструкция двух путепроводов ⁇ Глазовая хлебная ⁇ Освящен наш храм Свято-Смоленский, открытые детские площадки. Все это то, чем каждый из нас может гордиться. Пусть все наши достижения и победы уходящего календаря приумножатся в новом году, а старый год унесет с собой все, что приносило нам огорчение и разочарование. Дорогие друзья, я искренне и сердечно поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым праздниками, которые дарят нам счастье и радость, несут в каждый дом тепло и уют. Пусть Новый год и светлая Рождественская звезда принесут в ваши дома семейное благополучие, веселое настроение и согреют радостью сердца. Пусть здоровыми растут ваши дети и радуют своим здоровьем родителей. Пусть в ваших душах правит любовь к близким, к жизни, к миру. А цієї душі желаю вам, щоб все задумане, намічене, заветне обов'язково збулось в новому году, з Новим Годом, с Рождеством Христовим! Зі свого боку додамо. Обіцяємо наполегливо працювати для вас і надалі, аби ви завжди були в курсі міських подій, дивувалися, раділи, не залишалися осторонь, не залишалися байдужими. А чи буде наступний рік вдалим в особистому житті, в житті міста, країни, залежить від кожного з нас з Новим роком, з новими силами, з новими бажаннями?